На оперативній у виконкомі, що відбулася в понеділок, 14 жовтня, керівники підприємства організації міста звітували про свою роботу впродовж місяця. Віктор Ізергін доповів про санітарний стан міста. Ну, пріжжі всього, это аналіз інфекційної заболіваемості по нашому городу. За Вот месяц истекший, в городе зарегистрировано 1380 случаев острых респираторных инфекций и гриппа. Если сравнить по последним неделям, значит, идет вот за этот месяц было, значит, с нарастающим 400, 405 случаев, 315, 301, 367 случаев. То есть в принципе, подъем заболеваемости регистрируется незначительный, но он уже регистрируется. Для того чтобы, ну вот эти последние даже два года вспышка гриппа ежегодно бывает, но за последние два года уровень заболеваемости гриппом, можно сказать, по Украине и по нашему городу был не на самых высоких уровнях. Основная причина, вернее, основная мера профилактики – это проведение прививочной работы. Сейчас в медсанчасть мы и в Горано, и во все предприятия всех форм собственности мы сейчас рассылаем уже окончательно все разрешенные вакцины. Их на сегодня по Украине три вакцины, которые разрешены для применения. Значит, по Горано по бюджету выделено уже 25 тысяч гривен. Они должны приобрести вакцины, которые разрешены для того, чтобы привить детей. Ну, всех, естественно, мы не можем привить, но тем не менее ослабленные и у кого есть показания, дети будут и персонал выборочно привит. Но прежде всего я обращаюсь ко всем руководителям всех форм собственности. Во-первых, это профилактическое мероприятие очень серьезное, и оно дает, по сути дела, около 95% гарантию того, что привитый вовремя работник, человек не заболеет. Поэтому эту работу надо провести каким образом? Но ну, прежде всего хочу отметить по прошлому году, ну как всегда прививалось за счет бюджетных денег ГРАНО, а за счет личных средств э, выделялись деньги по ВОЗГОКу. Они всегда делают опрос всех своих работников. Э, мы обязаны сделать опрос. Поэтому тот, кто изъявляет желание, то возгог прививает. По банкам у нас тоже есть такая работа положительная. Поэтому я обращаюсь к вам, потому что все мы считаем деньги, их надо считать. И за счет больничных листов, за счет болезни, то предприятие больше гораздо теряет, чем э, находит. И второе, конечно, человеческое здоровье – это прежде всего. И если его сохранять, то это ваш работник будущее, это его отдача. Поэтому прививочная работа сейчас у нас на первом плане. На сегодня пока, значит, ну не пока, дан план по нашему городу привить тысячу человек. План мы ежегодно выполняем. Где-то прививается 1200-1300 человек по городу. С учетом, я говорю, ГОРОНО, ВОЗГОКа и других предприятий. И за счет просто то, что люди покупают эти вакцины. В аптеках дана команда, у них будет тоже неснижаемый запас этих вакцин, то есть можно будет их купить. В поликлинике эту прививку всегда сделают. Поэтому это основная работа на сегодня. По острым кишечным инфекциям ну, у нас стабильная ситуация. Она аналогична для данного периода года. По первичным диагнозам за месяц было зарегистрировано 11 случаев и по окончательным диагнозам 4 случая по острым кишечным инфекциям. По другим видам инфекций единичные случаи, вот вирусный гепатит за месяц 2 случая. Но наши ближайшие соседи... Пятихатки, Пятихатский район. У них там групповые заболевания вирусного гепатита. Это наши ближайшие соседи. Вот даже по школе номер три, вот уже четыре случая. А там, если это организованный коллектив, три и более случая, то подается информация и в Главное управление в Днепропетровске, даже в спецслужбу Украины. Вирусный гепатит, это, конечно, серьезное заболевание. У нас стабильная на сегодня обстановка. Обращаю ваше внимание на, опять же, участились укусы домашними животными, домашними и бродячими животными. Значит, 18 случаев среди взрослых и четверть случаев среди детей пострадало ну, пострадали ну, все укушенные. Ну и обращаю внимание, что естественно единственная профилактическая мера – это наличие антирабической вакцины в медсанчасти. На сегодня полностью отсутствует антиробическая вакцина, поэтому мы пастуху уже неделю назад направили письмо обратить внимание на то, чтобы именно антирабическая вакцина была. Особенно при укусах животных ну, в лицо в руки, то здесь обязательно необходимо ставить, антироби... чтобы был поставлен антирабический иммуноглобулин. Это по кишечным инфекциям, по гигиенте подростков, ну идет плановая работа, работают все детские сады и школы. Обращаю ваше внимание, ну по крайней мере на улице как все говорят, наступило бабье лето. По прогнозам по интернету оно еще эту неделю будет продолжаться. Но то, что неделю назад, когда резкое было похолодание, мы делали съемку температурного режима, то в медсанчасти ряд кабинетов, Палат, там, где лежат больные, температура достигала и 14 градусов, и 16 градусов, и даже 12 градусов в ряде палат. Значит, делали мы съемку по городу, температура в ряде кабинетов тоже была ниже нормируемых, особенно с северной стороны. Поэтому сейчас температурный режим, конечно, нужно соблюдать отопление подключено, сейчас идет, конечно, наладка этого отопления, но тем не менее, это тоже как профилактическая мера по острым заболеваемости острыми респираторными заболеваниями, это одна из основных мер, поэтому температурный режим. По коммунальной гигиене, ну, в субботу был общегородской субботник, Сейчас массовое падение листьев, поэтому субботник был проведен, выходили было, значит, приняло участие по данным, мы отслеживаем этот вопрос и проводим мониторинг вместе со специалистами из полкома, 1270 человек. Ну, команда такая, что в зависимости от погодных условий можно среди недели проводить значит, уборку листьев уборку смета. И обращаю ваше внимание на то, что, конечно, сегодня мы не можем доложить, так как в субботу был проведен субботник. Мы эту информацию проанализируем и дадим полную информацию, кто все-таки недостаточно поработал, так как это наша, раз это экологическая обстановка, то это значит и наше с вами здоровье. И по отделу гигиены питания обращаю ваше внимание на профилактику отравления дикорастущими грибами. Это очень серьезное сейчас мероприятие. Грибы, вы знаете, собирают и в посадках, ездят и в Чегирин, везде. Поэтому первое, значит, ну наше основное, это, это сам просвет работа. Мы дали информацию в статью в трудовой славе, в наше мнение письмо в Горано, в Горано проводят диктанты с учениками. Обращаю ваше внимание то есть, на то, что сейчас уже, по слава Богу, по желтым водам нет ни одного случая на сегодня отравления грибами, но есть случаи и даже со смертельными исходами уже по Днепропетровской области, поэтому... Собирайте только известные грибы. И, конечно, ни в коем случае нельзя приобретать грибы в неустановленных местах и на рынках. На рынках, даже на организованных рынках, торговлю грибами в любом виде. И сушеные грибы, и маринованные. И это категорически запрещено. Поэтому на сегодня вот такие наши основные вопросы, которые находятся на контроле. На территории места Пройшло 36 пожеж. За вересень-жовтень дві пожежі у нас це на автотранспорті. Два автомобілі горіли в -го, 10 го по вулиці Франко і 20.09 на Гарі на 18. В обох случаях причина пожежі коротке замкнення електропроводки. Три рази виїжджали на допомогу населення, на тактичні заняття шість разів. Загиблих на пожежах немає. Складено 63 адмінпротоколи. По 188 статті 52 адмінпротокола по 175. 8. 8 протоколів. Проводиться профілактична робота по попередженню пожеж. Планується у нас проведення рейдів по населенню, тому що зараз осінній період. Включають опалення, немає, включають електроприлади саморобні, тому буде проводитися у нас профілактична робота з населенням. Щоб всі розуміли, що будуть працівники пожежної охорони проходити. Так все під контролем резонансних пожеж не було. За істекший місяць з 14 сентября по сьогоднішній день. Желтоводским городским отделом милиции зарегистрировано 288 заявлений и сообщений о преступлениях и правонарушениях. Значит, среди них преобладающее большинство заявлений поступило по фактам краж 70, машинки 19, повреждение имущества 8, один факт грабежа, а также зарегистрировано 54 факта смерти граждан. Из общей регистрации в единый реестр досудовых расследований внесено 132 заявления, которые имеют признаки криминального правонарушения. Значит, по видам это у нас 70 краж, 20 легких телесных повреждений, 8 мошенничеств, 6 повреждений имущества, 1 грабеж. За этот месяц составлено из зарегистрированных до 1 облика два административных протокола, а также 89 заявлений рассмотрено согласно закону Украины о обращении граждан. За этот период 13 лицам сообщено о подозрении в совершении преступления, 8 уголовных дел в отношении 8 лиц направлены на рассмотрение в суд. Закрыто производство по 115 материалам, внесенным в единый реестр судебных расследований. Кроме этого, составлено 87 административный протокол по виду мелкое хулиган, мелкое хищение 1, нарушение правил торговли 3, насилие в семье 2, курение в запрещенных местах 21, распитие спиртных напитков в запрещенных местах 56, нарушение административного надзора 2, также 2 протокола за нарушение тишины. В общем, за этот месяц можно сказать, что ситуация в городе криминалгенная относительно стабильная. Одно, что хотелось обратить внимание, это на работу наших увеселительных заведений. Большинство заявлений по фактам телесных повреждений, фактам краж совершаются после посещения увеселительных заведений, это, которые работают до глубокой ночи, до часу, до двух-трех часов ночи. После этого лица, которые употребляли спиртные напитки в этих заведениях, очень часто обращаются с заявлениями о различных происшествиях. Поэтому этот вопрос мы инициируем на установление периода работы усилительных заведений. Такое обращение в адрес городской главы мы направили. Вот. Ну и также еще один проблемный вопрос, который хотелось обратить внимание, это чтобы законодательно местным советом было установлено разрешенное расстояние торговых точек от учебных заведений. Так как вопрос торговли сигаретами, пивом, он сейчас имеет государственное значение. И в большинстве городов района области на местном уровне эти ограничения установлены. Поэтому с соответствующей инициативой на городской совет мы обратились. Будем смотреть, какое будет принято решение местным советом. Значит, патрулирование производится согласно разработанных графиков до двух часов ночи. Наряды у нас бывают и автопатруль, и пешие патрули. В зависимости от числа людей, которые согласно графика могут выйти на патрулирование. То есть Наряды и такие, и такие имеются. КП Желтого теплосети начал отопительный сезон в городе 5 октября, согласно распоряжению городского головы. 4 октября были растоплены котлы ПТВ. При получении газа с трубопроводов газораспределительных, магистральных сетей, прошу прощения. Были определенные вопросы по получению газа, потому что, все вы знаете, плановый сезон должен был начинаться 15 числа. Ну и городской голова и областные власти подключились к этому вопросу, газ был подан на город, хоть и с некоторым заде, запозданием. Где-то раньше у нас на один-два дня включились соседние города, Кривый Рог. Всем известно Бывшие наши отношения с нафтогазом накладывают определенные, определенные нюансы до сих пор. Но газ был подан, отопление в город подано. Э -э ну что, в принципе, пуск проходит у нас нормально. Сейчас неподключенными у нас по аварийным причинам остается порядка 9 домов. За это время было устроено 26 порывов на магистральных сетях и на квартальных сетях теплосетей. Для сравнения это практически в три раза меньше, чем в прошлом году. Обычно у нас припуски проходят 76-80 да, до 100 порывов. В этом году пока 26 порывов, но ну, благодаря погоде, конечно, не даем более, высок, даем более низкую температуру теплоносителя, что позволило прогреть трассы и избежать такого большого количества порывов, как обычно. Это, соответственно, и меньшая подпитка. Сейчас порядка 70 кубов подпитка идет, часовая. Это практически нормативная подпитка для нашей длины тепловых сетей. Садики, школы были подключены вовремя. Были вопросы по наладке небольшие, но эти вопросы в течение суток были устранены. Жилой фонд ну, массово подключался в город. Сейчас 9 домов остались по жилому фонду. В основном это старая часть города. Там где одно двухэтажное здание, у нас по 2-3 человека. Ну понятно. Сетям там более 50 лет уже ну, Работа и типа, будут закончены в течение двух дней. По самой подготовке предприятия к отопительному сезону, я могу сказать, просчитали немного. Были большие вопросы по ремонту котельный, здание котельной ПТВМ. Два котла у нас отремонтированы ранее, но весной этого года у нас были реальные угрозы обрушения здания. За лето выполнены работы, произведен практически капитальный ремонт, более практически 100 метров кубических кладки восстановлена Работы сейчас продолжаются по химцеху и по административному бытовому корпусу. Также Ведутся работы по устройству шатровых кровель на ТЭЦ. Порядка 2000 квадратных метров у нас в плане, половина выполнена. До конца этого года выполним еще порядка 1000 метров квадратных шатровых кровель. И приступаем тогда к работам по зданию ПТВМ, также по устройству шатровых кровель и по утеплению к одного ПТВ.